Lexus LX 570 стук рулевой колонки. Все то же самое, как и везде. Вот слышно, стучит, даже если руль опустим ниже, стук уменьшается. Ну все, та же самая проблема. Сейчас будем разбирать здесь. Я не буду показывать весь процесс. Есть у меня там раньше в видео я показывал. Все стандартное. Снимаем заглушки. Сейчас будем снимать подушку и разбирать. Все, вот подушку открутили. Сейчас все фишки отцепляем. Также и откручиваем гайку, снимаем руль. Все, вот фишки подцепляли. Все то же самое, просто где-то больше фишек, где-то меньше. Сути не меняет. Все, разобрали. И снимаем баранку. Так, ну все, снял. Просто одной рукой мне неудобно и снимать и показывать. Все, сейчас также кожух откручиваем, снимаем. Вот открутили. Два здесь, один вот здесь. Ну и все, и снимаем. Вот здесь теперь надо будет эту шторочку снять. Вот эти клипсы надо будет сжать, чтобы снять вот этот там защитный кожух. Вот клипсочки там подцепляли. Все, это тоже отделилось. Вот здесь просто остается вот такой чехольчик. Все, он нам не нужен. Так, теперь снимаем. Все здесь фишки отцепляем, убираем все. И будем снимать полностью вот эту всю конструктень. Здесь вот этот вот хомут. Сейчас будем сжимать его и снимать. Вот сейчас хомут пассатижами сжимаем. Вот этот вот язычок поднимаем и снимаем всю вот эту приблуду. Вот все. Снимаем. Да ёпкельный бабай. Все, снимаем, убираем в сторону. Теперь дальше здесь. Ну, все по схеме. Откручиваем здесь. И от нижнего двигателя вот здесь. Вот этот. И с этой стороны вот этот надо тоже болтик открутить, будет мешать нам. Ну все, сейчас дальше раскручиваем. Все, вот болты выкрутили. Вот 4 штуки. Все, теперь вытаскиваем. Моторчик вот так вот повернем и вынимаем. Здесь надо будет пометить, когда вытащим, вот здесь вот сверху, ну, чтобы потом как вставлять там, потому что сдвоенный зуб. Вот все, вот он вал. Так, ну сейчас я попробую пометить вот здесь уже. Да, так царапульку поставим. Вот. Вот здесь сотки, двухсотки. И ну и Lexus, естественно. Вместо шарика уже стоит крестовина. Немножко здесь они уже переделали. Но вал остался тот же. Здесь принцип точно такой же. Нужно просто обжать, снять вот это вот зажим. В тисках его сжать. И здесь маленько тисками давануть. Все. И потом на место будем собирать. Я уже потом покажу, как это все будет в собранном виде. В обратном порядке я уже не буду показывать, как собирал. Все, вот в тиски зажал и сжимаем. Одну сторону вот так сжал, потом переверну, сожму вторую сторону и буду одевать. Все, здесь сам вал тоже маленечко даванем, только чуть-чуть, иначе когда передавишь, потом на шлицы не попадешь. Ну вот все, втулку сжал, колечко вот это. Теперь сюда надо будет его сейчас забить, оно уже будет плотно одеваться, и все. И здесь люфт уйдет. Все, вот я одел.
Сейчас пойду собирать. Уже процесс сборки показывать не буду. Покажу конечный результат. Так, ну вот я все собрал в обратном порядке. И теперь проверяем. Все, теперь стука нет. Хоть вверх мы опускаем. Ну, хоть опускаем, хоть поднимаем. Все. Все, ребята, пользуйтесь. Ставьте лайки, подписывайтесь. Смотрите. Всем удачи.